Всем привет! И сегодня я хочу начать новый процесс. Хочу начать этот замечательный набор от Жар-Птицы «Морозный рубин». Нравится мне эта серия игрушек, и в этом году мой выбор пал на красный шарик. Когда-то давно я вышивала морозный узор, это синий шарик. Теперь постепенно буду собирать всю коллекцию. В набор входит схема черно-белая, бисер двух оттенков, белый как жемчуг, и голубой оттенок с серебристой сердцевинкой. Нитки ПНК имени Кирова, 11 цветов. Цвета ниток очень красивые. Мне очень нравится палитра данного набора. От темно-бордового до каких-то кораллово-красных оттенков. Мне очень нравится. Но все же больше нравится именно раскладка темно-бордового к ярко-красному. Камера, конечно, немного приглушает данные цвета, но в жизни они безумно яркие, новогодние, такие рождественские, очень красивые. Белая пластиковая канва 2 штуки, каунт у канвы 14. Теперь Жар-Птица стала вкладывать в набор иголки. Для меня это стало приятной неожиданностью, потому что раньше они ее не вкладывали. А сейчас, к счастью, не придется ломать голову, где достать иголку. Но это для тех, конечно, у кого нет запасов иголок. Размер у иголки приблизительно 26 номер. Она очень маленькая. И, скорее всего, от фирмы Гамма. Также Жар-Птица стала вкладывать инструкции в свои наборы. Раньше тоже такого не было. И теперь есть инструкция на формате А4, сложенная пополам. Размер готовой работы должен получиться 9 на 9 сантиметров. 2 штучки. Лицевая сторона и изнаночная сторона, скажем так, потому что подразумевается двухсторонняя игрушка. Но я буду делать 2 разные игрушки. Вот такой у меня старт. На этом все. Вам я желаю отличного настроения. До новых встреч. Пока!